Весь белок. Костром, бля, шапка. Мясо, Ту-ту-ту-ту-ту. А ты сантиметр Скажите, не как его вымерил, зовут? слышь? Он сантиметра не вымерил, придется обрезать весь каркас. Ебаный стык, мать. Эх ты, блядь, весь катамаран испортил, блядь. Да ты, блядь, нахуй иди там своей шапкой, блядь. Надо скотчем тебе к ебалу еще примотать. Нет, шапку. не, нормально, он сейчас оденет, вот здесь вот сделал такие дырочки, Давай, типа давай я брови, за ним спрячусь, мне как будто нету, мать. типа брови. У тебя как будто салфетка не торчит, да. Смотрите! Риполина, ебать! Ту-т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 у. Еби, Макс! Не, вот так еби. Вот. Да Максу похуй, он тебя не слышит. На голове моей колпак. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. На колпачен будет фраг.